Мої вітання усім глядачам на парламентському проект Позиція. І сьогодні ми обговорюємо економічну ситуацію в країні. У нашій студії фінансовий аналітик Марія Сальнікова. Пані Марія, я вас вітаю. Здравствуйте. Отже, які тенденції спостерігаються сьогодні у вітчизняній економіці? З одного боку, об'єктивних причин для її зростання цього року немає. З іншого ми спостерігаємо і значне укріплення гривні і стабілізацію інших процесів. Тобто, що відбувається? Спасибо за вопрос. Очень грамотно. Да, говорите, что с одной стороны у нас наблюдается негативная динамика по темпам, давайте так, по деятельности в строительном секторе, в сельскохозяйственном секторе. В частности, в строительном секторе индекс упал с начала года на 32%. То есть по отношению и к началу года, и к прошлому году мы наблюдаем снижение бизнес-активности по сельхоздеятельности там порядка 5 процентов снижения ну, скажем так мы аграрная страна этот сектор пока еще держится да и, тем не менее наблюдается падения активности и дополнительно что мы можем взять еще там снижение там просто оборота розничной торговли то есть эти все процессы они замедляются если говорить по укреплению национальной валюты то буквально за последнее время это мая период пребывания миссии международного валютного фонда на территории страны за это время мы наблюдали укрепление украинской гривны по состоянию на текущий день это вот первые числа июня уже курс продажи доллара США на межбанковском рынке, на наличном рынке в Украине приближается к 20,5-21. Да, вот такие вот отметки. За чего этого удалось достигнуть? Это же очень значительное укрепление гривни. Большей частью это можно назвать фиктивным снижением, так как объемы торгов на межбанковском рынке, они продолжают находиться на низком уровне, никакого увеличения не происходит. То есть предложение валюты на межбанке не увеличивается. А, то есть вот этот факт пребывания миссии МВФ он провоцировал удерживать курс гривны а, и укреплять курс гривны, дабы, а, наверное, продемонстрировать способность а, нашей власти контролировать валютный рынок. Но большую часть это можно назвать как а, показательное выступление. То есть, все-таки, доводится констатировать, что такое укрепление гривни носит больше штучный характер, чем какие-то объективные действия, которые И временный, certували. совершенно верно, и временный показатель. То есть, нельзя говорить, что тенденция сохранится нисходящей, и доллар США продолжит падать. Больше частью в июне этого года мы можем наблюдать продолжение роста курса продажи доллара США, как на межбанке, так и на наличном рынке. Угрозы такой динамики сохраняются. Почему? Как вы знаете, уже сейчас мы в Украине находимся в состоянии технического дефолта. Был принят закон о том, что мы можем не выплачивать кредиторам по евробондам наши задолженности, а фактически можно интерпретировать это как признание... Что то мы то про можно, да, мы готовимся к дефолту. То есть, я думаю, население Украины уже привыкло к тому, что дефолт это действительно неспособность расплатиться с ранее взятыми долговыми обязательствами. И мы признаем, то, что у нас мы, мы не способны это сделать. До конца года мы должны выплатить порядка 15 миллиардов, а в наших золотовалютных резервах находится порядка 9,5 миллиардов то есть, даже, скажем так, Без зовнішньої поддержки ми цього сделати не зможемо, тільки нужно использовать реструктуризацию. То реструктуризацію. Торіч ви згадали золотовалютні резерви. Нещодавно НБУ звітував про їх певне збільшення за рахунок чого це відбулося і чи велике це збільшення по уровню золотовалютних резервів. Там положительна динаміка відмітилась із. -за... Того, що ми отримали трансфінансової підтримки зі сторони міжнародного валютного фонду. Після цього, -таки, ми подачки зі сторони кредиторів. Тобто самостоятельно ЗВР ми не в состоянии. Якщо говорити про валютний ринок валютний курс, чи робити якісь прогнози на найближчий період? Зокрема, чого чекати протягом літнього періоду? В условиях снижения бизнес-активности, деловой активности на территории Украины как сезонного фактора, да, давайте так оптимистично говорить, что еще какие-то сезонные показатели влияют на наш рынок. А, то есть по-любому будет происходить такой процесс, население будет уходить в отпуска, да, и а, деловая активность снизится. То есть здесь а, спрос на валюту может несколько также подупасть. Но этот спрос на валюту большей частью на черном рынке, то есть не на межбанковском рынке в целом на валютный рынок Украины продолжит, оказывать, оказывать давление факт того, что мы приближаемся к дефолту. И в условиях вот такой негативной динамики, в условиях опасения того, что все-таки мы объявим дефолт, доллар США является, скажем так, более надежным сейчас, чем украинская гривна. Еще один показник, который Що точно показує, що українська економіка падає вниз, а це рівень ВВП уряд нещодавно підтвердив прогноз його падіння до кінця цього року на 9%. Що що означає ця цифра? Наскільки вона критична? Падіння економіки України та віддітя. В прошлом году были оптимистичные оценки о том, что мы все-таки выйдем в 2015-2016 году уже на рост экономики. Однако наличие военных действий на территории Донбасса, видите, повлияло негативно и пришлось признать неспособность экономического роста, а вот, видите, подтвердить прогнозы падения экономики. Это абсолютно правильная прогноза, да, которые пришлось признать. Не исключено, что падение будет более чем на 9%. Но для, вы опять-таки правильно говорите, для украинской гривны это тот же фактор риска, то есть удерживать. Несмотря на то, что у нас девальвация прошла с запасом, да, мы наблюдали с вами и 30 гривен, и 40 гривен на наличном рынке, курс продажи доллара США, девальвация такая была с запасом. Потом произошел некий откат, и вот сейчас мы наблюдаем 21, 21 гривну за доллар. Не исключена дальнейшая девальвация. И вот такой, такая ситуация с ВВП, да, то есть ожидание продолжения падения, только будет давить на гривну. И будет провоцировать население запасаться иностранной валютой. Это может быть евро валюта и доллар США, ну скажем так, наиболее ходовые. И все-таки политики с наступного года, с 16 го прогнозуют э, певное э, подвышение уровня ВВП. Чьи для этого объективные действия, бодай на от 2% широко. Может быть, со сокращение темпов падения ВВП, то есть вот в таких условиях можно говорить, вряд ли у нас получится восстановить бизнес-активность в восточной части страны, либо вернуть две области, которые нам, скажем так, приносили деньги в бюджет, да, и с того региона мы экспортировали продукцию. Так вот, прогнозировать на 2016 год можно только сокращение темпов падения. и то, если мы начнем производить что-то? То есть как бы кредитование бизнеса сейчас вряд ли начнет восстанавливаться да, в условиях э, кризисного положения банковского сектора. А за счет чего мы дальше будем восстанавливать экономику? То есть при запинении падения это один из таких найоптимистичнейших прогнозов Совершенно и нужно хотя бы этого досягти. Совершенно верно. То есть кредит... если у нас сельхоздеятельность, активность сельхоздеятелей снижается, вот это, это уже критичный показатель. Тим часом народні депутати вже неодноразово підкреслюють те, що як місцеві бюджети, так і центральний бюджет демонструють перевищення запланованих надходжень, тобто профіцит, за рахунок чого це відбувається в наших складних умовах. Ну давайте називемо абсолютно адкривенно, що у нас з вами темпи росту заробітних плат адкривенно не совпадає з інфляцією, яка відбувається. Тобто... Тобто бюджет выплачиваем меньше, а и больше. -за, за, счет налоги, за счет налоговой составляющего, да, то есть получают бюджет больше, а тратят меньше... Почему такие штучнить чинники? Не... Да, да, да. Почему мы с вами начали говорить вот очень грамотно про экономику, да, то есть какие процессы там происходят? А, то есть с налогов так поступает определенная сумма в бюджеты. Выплаты проходят на уровне, наверное, 2013 года. То есть и заработная за и резницы, финанси... и кошти номинально больше. Бюджета на вашу думку, як економіста за фахом, куди держава має спрямовувати ці додаткові кошти, які все ж таки є номінально? Чи маємо ми право їх банально проїдати сьогодні? Не исключно що в условиях різка того що українська гривня продовжить падати, зберігати средства в стоит розплачуватися по задолженностям, которые наверняка є, в тому числі і по заробітним платам, они, они существуют, эти задолженности. В Україні наближаються місцеві вибори, все частіше чуємо о, такі популістичні заяви. Чи варто до таких відносити обіцянку проіндексувати зарплати і пенсії? На вашу думку, в, сь в сьогоднішніх умовах чи можна на це йти, адже люди цього потребують, чи здатна на це економіка? Це ті міри, які зараз будуть. використовувати господа, которые будут и, там, избираться. Да? То есть должны быть какие-то обещания. Верить про индексование ну, не исключено, что не стоит. В условиях, опять-таки, динамики, которую мы наблюдали за 2014 и уже 2015 год, э, наличие военных действий и Ну, наверное, попытках, но не ніжла абсолютно завершити военные действия на території Донбасу, то есть оптимістичними глазами сейчас не стоїть смотреть на обіцяння політиків. І все ж таки, якщо перед виборами таку обіцянку вони зможуть виконати, як відреагує тоже валютний ринок на появу у людей додаткових коштів на руках? Чи відбуватимуться якісь процеси? И на какие Я вам скажу, даже при появлении большего количества средств у населения на руках и понимании того, что не исключены не исключены дальнейшие кризисы в стране, вряд ли население, скажем так, при повышении покупательской способности вряд ли они начнут больше тратить. То есть. Инстинкт самосохранения не позволит населению совершать покупки как крупной бытовой техники, так и элементарно на развлечения, на дополнительное обучение. То есть население постарается максимально сэкономить. Заощадят, да. это изъявлять вы... эти кошки. Это повысит спрос на опять-таки иностранную валюту. И мы с вами будем наблюдать только снижение украинской гривны. То есть повышение покупательской способности населения, даже в условиях вот выполненных обещаний, вряд ли позволит населению почувствовать себя свободнее. Давайте поговорим о том, какие у нас сейчас с вами прошли повышения тарифов по ЖКХ. С начала года инфляция составила уже 37 Это сильный рост инфляционного давления на население. При этом, если мы посмотрим с вами на долю в потребительской корзине Продуктов питания, которые составляют, вот продукты питания в корзине 51% составляют. Там у нас прошел рост цен на 33% с начала текущего года. А теперь второй пункт, это 11% расходов населения э, ЖКХ. За, апрель, вырез, за апрель текущего года рост э, цен в секторе ЖКХ составил 116%. 116%. Это сильное давление на население Украины. Соответственно, при появлении дополнительных средств население будет стараться расплатиться по своим элементарным потребностям. А какие прогнозы счет инфляции роблятся до конца этого года? Не исключено, что темпы роста инфляции они несколько сократятся, потому что вот сейчас, в апреле, такое сильное давление по ценам на ЖКХ прошло за счет э, уверенного скачка на цен, цен на природный газ. 450%. 450 процентов рост, при том, что это требование МВФ, которые мы выполнили, да, мы повысили цены на природный газ населению, скажем так, приравняли как для населения, так и для предприятий. Так вот в дальней по идее МВФ запрещал более там 285 процентов, чтобы рост составил. Мы себе позволили 450, то есть не исключено, что вот этот некий запас, который мы взяли, да, это желание, ну сейчас также пополнить бюджеты в дальнейшем, вот, ну скажем так. Инфляция сохранится, но темпы роста будут более медленными. А какая ситуация сегодня у банковской сферы? Насколько она стабилизовалась? Продолжается отток депозитов из банковского сектора. С начала текущего года уже 18 банков закрылось. И не исключено, что динамика продолжится. То есть банки будут уходить с рынка Украины. То есть, ну, сказали, что сегодня залишились сильные финансовые установки. Нет, нет. У всех есть проблемы. Сохраняются проблемные банки. Я вам скажу, что с начала года доля проблемных кредитов выросла с 13% до 18%. Это за, за 4 месяца. Официальная статистика пока есть за четыре месяца. Вот. То есть на 5% доля проблемных кредитов. Это при том, что у нас с вами гривна девальвировала порядка там 30% с начала года. А темпы роста проблемных кредитов они увеличились и вот опять-таки это будет оказывать сильное давление на банковский сектор то что бизнес населения не будут справляться с а, своими обязательствами перед банками в условиях того что им как бы и свои, ну, вот, население да есть необходимость погашения там своих там, по услугам ЖКХ да, опять-таки есть одеваться необходимо вот и тут еще выплаты по кредитам Тут буде від того, як населення ростають пріоритетність, до речі, <плату> стосовно валютних позичальників, ця проблема залишається і досить напруженою. От нещодавно депутати підтримали у другому читанні законопроект про реструктуризацію валютних кредитів, але відправили його на додаткове третє читання. От якого на вашу думку варто чекати остаточного рішення, який буде баланс між популізмом, обіцянкою перерахувати ці валютні кредити і реальною дійсністю. Наверное, вы знаете, тут должна сработать рациональность того, что если переложить все обязательства на население, то мы добьемся резкого скачка, опять-таки, негативной динамики проблемных кредитов. И мы увидим новые митинги, это очередные митинги, пикеты, то есть недовольство населения, и вряд ли это окажет положительный эффект для банковского сектора. То есть сейчас правительству очень важно выдержать баланс и понести со своей стороны некие убытки, банковскому сектору добавить очередные убытки, но население также будет платить. Какие кроки в для остаточной стабилизации законов банковской бы системы в Украине? В первую очередь веры населения в то, что украинское можно сохранять средства в банковском секторе. То есть на руках у населения находится там порядка 50 миллиардов долларов. Это, это огромная сумма. Всего достаточно. Если этого бы рабочих да, рабочих. население верило в то, что банки перестанут лопаться да, и закрываться, а, а даже сберегая свои средства в разных банках в рамках выплат фонда гарантирования вкладов там, по 200 тысяч. Да, сберегая в разных банков, все равно это риск не получения своих средств, не возврата. Даже если вы, вам пообещают вернуть деньги, то должен пройти определенный срок, за который вы не будете зарабатывать. То есть население сейчас предпочитает хранить деньги под подушкой. Это не вера в банковский сектор, это недоверие к национальной валюте. В американской валюте, в европейской валюте также привлекательность депозитов она низкая, несмотря на высокие предложения по процентным ставкам. привлекательность низкая. То есть это все опасение того, что деньги, скажем так, аннулируются, все вклады. Ну, до речі, стосовно проблемних кредитів, найближчим часом на розгляд Верховної Ради планується подати законопроект щодо банкрутства фізичних осіб. А, на вашу думку, чи може така норма стати реальною і життєздатною в Україні? І чи потрібна вона нам? В нашій країні може. Може абсолютно, чому ні? Но на Западе это вообще принята практика, насколько она необходима нам? Я вам не скажу, давайте, чтобы не говорить гипотетически, то есть конкретного ответа я вам сейчас, наверное, не дам. Мы можем перенести этот вопрос, дабы я компетентно дала ответ. Но что означает принятие такой нормы банкротства физических оси? То есть возможность не выплат по... кредитам. Тут это снова риски для той же банковской системы. Конечно, конечно, риски. У сейчас вся страна, вот, скажем так, находится, мы все ответственные за те процессы, которые происходят и население, банковский сектор и правительство. Чим ви порадили тим громадянам, які сьогодні шукають все ж таки можливості для збереження своїх заощаджень або їх примноження, якщо таки все ж таки є чи варто їх кудись кладати чи, як ви говорите, зберігати під подушку, як це роблять люди сьогодні? Знаєте, нас провоцирують к тому, щоб ми жили сьогоднішнім днем. А, то есть при наличии средств мы их старались тратить, потому что неизвестно, насколько завтра упадет наша гривна. Купить а, американскую валюту становится все сложнее, да, евровалюту в том числе. То есть покупка иностранной валюты это, это сложный процесс. Поэтому нас спровоцирует к тому, чтобы мы а, повышали активность покупок. Да, не факт, что стоит это делать. То есть не исключено, что а, стоит а, сберегать средства, опять-таки, на предстоящий осенне-зимний период по выплатам ЖКХ. Часть сбережений необходимо держать в иностранной валюте, потому что есть риски дальнейшей девальвации гривны. То есть при этом, скажем так, население и, и заработает, это правда. То есть как бы получит определенную прибыль. То есть часть средств хранить в иностранной валюте, часть, безусловно, в украинской гривне. Соотношение 70-30 абсолютно как бы, можно рассматривать. 30 в национальной. Сім в твиностранний. Я вам дуже дякую за такі реальні прогнози. Будемо сподіватися, що вони будуть корисні нашим глядачам. Дякую за цю розмову. Спасибо вам, глядачам. Нагадую, що гостею нашої студії була фінансова аналітика Марія Сальнікова. Залишайтеся з парламентським і далі.